сожалению, производители каминных топок не указывают, какой же вес можно нагрузить на каминную топку. Задача этой площадки — разгрузить два контура и в том числе утеплить. Вот это полноценная проходная утепленная площадка, которая вам нужна. Есть, друзья, такие случаи, когда каминные топки выходят из строя, и вы ничего не сможете доказать. Всем привет, с вами Дмитрий Михайлов, вы на моем канале Commentby. Дымоход нагружает весь на каминную топку. Это неправильно. Особенно, когда речь идет о утепленном дымоходе. И у нас ситуация здесь следующая. У нас, может быть, в этом году, может быть, в следующем будет устанавливаться каминная топка. Но заказчик хочет сейчас уже делать отделку. Для этого мы установили дымоход 200 на 300, толщиной металла 1 мм из оси 304. И для того, чтобы обезопасить себя и свою работу, мы обязательно ставим разгрузочные площадки. Они необходимы, потому что может быть у вас такой случай, конечно, я никому не пожелаю, когда из-за того, что давит большой вес дымохода, особенно утепленного, на каминную топку, каминная топка, есть вероятность того, что может выйти из строя. И потом вы, друзья, никому ничего не докажете. К сожалению, производители каминных топок не указывают, какой же вес можно нагрузить на каминную топку. Хотя я знаю о том, что если сделать официальный запрос, через официальных импортеров вам эту информацию предоставят. Но в доступности, в стандартной инструкции ни у кого нет такой информации. Указывает производитель, под каким углом можно смещение делать. Указывают производители некоторый, какой дымоход должен устанавливать согласно европейским нормам. Но какой вес можно вешать? Не указывают. Вешать я имею в виду от начала до конца, собирать дымоход, насадной дымоход. Кто не знает, что такое насадной дымоход, это когда на каминную топку от начала до конца собирается весь дымоход. Только через разгрузочные площадки. Они должны быть. Они обязательны для установки. Это гарантия вашей безопасности, друзья, в первую очередь. Вот посмотрите, здесь будет устанавливаться топка, вся нагрузка идет наверх. Как будет в дальнейшем подключаться сама каминная топка, друзья, это уже рассказ в другом видео. Там тоже есть свои особенности. Не надо забывать, друзья, о такой ситуации, что трубы из нержавеющей стали, как и любой металл, как и чугун, имеют свойство расширяться. Расширение у них разное. Как выглядит это сверху, разгрузочная площадка, она из нержавеющей стали, все соединения собираем на хомут. Как же выглядит площадка проходная? В данном слайде я вам показал два варианта площадок. Первая и вторая. Первая — это площадка проходная сквозная. Практически во всех магазинах, интернет-магазинах, на рынках, торговле, к сожалению, и монтажники устанавливают ее везде, где попало, считая, что она разгружает именно сам дымоход. Нет, она используется, площадка по цифре 1, в модульных дымоходах при монтаже. И больше служит как центровка, либо элемент, который позволяет где-то какую-то трубу зафиксировать. Но мы говорим сейчас не про нее. Из-за того, что люди не знают, как выглядит площадка проходная и утепленная, продавцы им продают именно сквозную площадку. Мы говорим с вами про площадку утепленную проходная. Это по цифре 2. Да, задача этой площадки — разгрузить два контура и в том числе утеплить. Вот это полноценная проходная утепленная площадка, которая вам нужна. Именно она разгружает все элементы, как внутреннюю трубу, так и наружную. И неважно, здесь вы видите на примере дымохода Панкомин, и также может быть трехконтурная площадка проходная, утепленная, так может быть и 4 контура. Задача, чтобы каждый контур разгружался. Теперь вы знаете, как выглядит площадка проходная утепленная при правильной установке дымоходов. Есть у вас возможность, крепите монтажные площадки. Монтажная площадка из себя представляет саму площадку и консоль. И в зависимости от того, на каком расстоянии, консоль подбирается на каждый объект своя. Здесь изначально мы, когда приезжали, я хотел прикрутиться именно к самой кирпичной кладке, вон, которая ниже. Но центр дымохода был смещен, поэтому мы прикрепились уже к плите. Дымоходы насадные, особенно если касается каминов, собирайте через разгрузочные площадки. Это необходимо. Это ваша гарантия, которая позволит в случае выхода каминной топки из строя доказать вам о том, что дымоход был собран правильно. Есть, друзья, такие случаи, когда каминные топки выходят из строя, и вы ничего не сможете доказать. Собирайте дымоходы правильно. С вами был Дмитрий Михайлов, Commentby. До новых встреч. Пока.